тысяч слов. У Александра Сергеевича Пушкина их также более 20 тысяч. Шекспир использовал в своем творчестве 25-30 тысяч слов. Так вот, я вместе со своими сотрудниками уже полтора месяца мы пытаемся ну, провести определенную статистику. И уже насчитали 16,5 с половиной тысяч слов в творчестве Марии Тибойко. Причем удивительно, я думаю, что интересно и удивительно другое: она пишет одинаково и на русском, и на украинском. И благодаря вот этому я более, вы знаете, более родным почувствовал и Полтаву, и более родным мне. Украинский язык, потому что я ну, не хочу коверкать его, не хочу говорить с акцентом, но я скажу одно, что это интересно, вот откуда у этой маленькой, умной, сердечной, доброй женщины вот берется столько слов. Ведь я не думаю, что она там сидит и каждый день читает книги и так далее, но единственное я могу сказать она, нет, нет, одну ночку, одну ночку, но она настолько плодотворна, и у нас много общих друзей, Марика, ты знаешь, о чем я говорю, она все время присылает свои стихи, в интернет их выкладывает, и думаю, что назрело э, уже, и настало то время, когда э, нужно уже напечатать, наверное, новый сборник. Плохо, что сегодня... Работе. Ага, уже, очень хорошо. Поэтому я, Марика, тебя очень люблю, очень ценю, поздравляю думаю что правильно что ты каждый год собираешь своих друзей близких и проводишь определенный она отчитывается о том что она сделала за год поэтому я тебя целую обнимаю уважаю люблю и всех всех тебе благ а еще как сказал классик в одной из поэм современная женщина суетной замотон но как прежде божественно. Доказать ее слабости, побороть ее в дерзости, зря мужчины стараются, а по надеются. Все на свете познавшее, все невзгоды прошедшие, остается загадкой современной женщины. Рика, я тебя поздравляю. Один телефонный По-друге, дякую тобі за ту підтримку, яку ти нам надаєш у нашому новому проєкті, який тільки-тільки спінається ще на ніжки. У нас епідемія трошки нам завадила. Ми планували презентувати вам діток, показати їх творчість. Mm -hmm. Так, доходили. Але це Для ми ще, так розглядається <плес> музики. Домінус називається. І я хочу сказати, там працює і Олег Писаренко, там працює і, Валерій і Валерій Собов. Собов. І Сергій Жмайло, на жаль, зараз теж грипує. І дуже хочу подякувати тобі за запрошення, Марійка, і подякувати за те, що ти з нами, з Олегом Костеренком, поділилася любов'ю до мами, і тепер ми маємо можливість подарувати вам усім мамину любов. А я сьогодні вперше почую вже. Так небагато треба маминому щастя, щоб у родині плавились і в мирно по добре все.